Итак, ребята, всем привет! Сегодня на повестке дня Honda Dio 27 из уставшей поршневой. Вот такой скутер. Я это уже не снимаю. Сейчас это все подключено. Кстати, спросите, почему я не снял эту половинку, потому что там болт полностью закис, и он просто вот не откручивается. Как я не пробовал, уже даже слизываться начал. Короче, я сейчас откручу просто ЦПГ, сниму, и тогда уже его откручу обычным ключом. Потому что на голову даже подлезть нормально нельзя, потому что там все полностью закисло. Не забываем откручивать болты крест-накрест. Как бы их закручивать как надо, но откручивать тоже. Желательно крест-накрест. Сейчас, ребята, открутим. Погнулся. Кстати, ребят, не судите строго, видео наше первое, так что много ошибок, много, но вы уж извините. Следующее видео, я думаю, подучусь, все будет нормально. Наберусь опыта в этом, ну как, в этом как снимать. Я думаю, подучусь, все будет нормально. Наберусь опыта в этом, ну как, в этом как снимать. Так, посмотрим. Так, здесь у нас какой-то налет или что? Что такое твердое? Нагар, может быть? Ну, свеча новая, говорили, ставили. Ну, видно, что новая какая-то. Россия. Китай. Короче, российская свеча. Понятно. Так. Поршень. Опа, есть. Итак. По цилиндру у нас прокладочка нормальная вроде. Сейчас посмотрю. Так, ребят, смотрим наш цилиндр. Ну, вот только есть задирчики небольшие. Они даже, в принципе, на палец они не ощущимы. В принципе, выработка такая, но она уже чувствуется. То есть новые колечки, в принципе, поставить. Оригинальный еще цилиндр хороший. Еще поставить, еще повалит. Немножко засрато. Но еле-еле засрато выхлопное. В принципе, почистить будет нормально. Но оно еле-еле. То есть. Так, значит, сам поршенек. Сам поршенек. Кольца уже такие уставшие, я смотрю, конечно. Кольца, конечно, уже все. Сейчас сниму, покажу зазоры. Ой-ой-ой. Блин.
крутите тут выход. Скотина. Вообще непонятно, на чем он там держится. Честно, вообще не понимаю. Так, надо тряпочку. Тряпочка есть сразу. Сказать, заблаговременно это все дело. Здесь подпихнуть. Чего здесь мешало. Так, сейчас сниму одно колечко, хотя бы одну. Так, смотрим. Колечки наши. Так, на колечках. Колечки китайские. Это видно сразу. Какие-то такие они. Посмотрим зазоры. Сейчас, секундочку. А, то есть здесь яйцо. Короче, на цилиндре здесь яйцо. Да. Ну, короче, даже зазоры, ну, даже и так зазоры, конечно, очень большие. Вот такой зазор аж. Не знаю, миллиметр, где-то полтора, где-то. Может, ну, мне кажется, даже больше там будет. И, короче, колечки под замену, я думаю. И все на этом будет. Ну, имею в виду с ремонта. То есть больше ничего, в принципе, не надо. Как бы ремонтировать. Сейчас я сниму второе. Сниму кожух и тогда уже продолжим. Ой-ой-ой. Блин. Ну, крутите тут. Скотина. Вообще непонятно, на чем он держится. Вообще не понимаю. Так, надо тряпочку. Тряпочка здесь тоже. Сказать, заблаговременно это все дело. Здесь подпихнуть. Чего здесь мешало. Так, сейчас сниму одно колечко, хотя бы одну. Колечки наши. Так, на колечках. Колечки китайские. Это видно сразу. Какие-то такие они. Посмотрим зазоры. Сейчас, секундочку. А, то есть здесь яйцо. Короче, на цилиндре здесь яйцо. Да. Ну, короче, даже зазоры, ну, даже и так зазоры, конечно, очень большие. Вот такой зазор аж. Не знаю, миллиметр, где-то полтора, где-то. Может, ну, мне кажется, даже больше там будет. И, короче, колечки под замену. Итак, ребят, всем привет. Еще раз. Уже новый день. В общем, я снял карбюратор. Короче, я снял из-за того, что, короче, патрубок, он просто уже порватый. Его нужно поменять. Вообще, снял карбюратор. Сейчас думаю снять крышку вариатора. Поехали снимать крышку. Для того, чтобы снять крышку, нужно открутить эти все болты на 8.
Итак, когда мы открутили все болты, теперь можно уже снять крышку. Оп, оп. Так, здесь у нас все смазано. Прокладочка порвана. Но это ничего страшного, как бы. Так, ремешок натянутый. Тонковальный двигатель. Так, здесь все смазано. На вариаторе есть недоход. То есть сейчас покажу. То есть вот он, вот недоход. Серая полоса — это недоход. Колокол у нас немножко ржавый. Люфта не имеет. Шкивы у нас без коррозии. Так, еще что здесь такого выдающегося? В принципе, по вариатору все как бы нормально. Все нормально. Сейчас снимем передний вариатор и задний вариатор. Посмотрим, что там. Ребят, кто не знает, как открутить без съемника вариатор передний на Дио, в общем, берете ключ на 10, вставляете сюда, и там где-то в ребро упираете, и все, и потом откручиваете спокойно. Сейчас покажем, как правильно собирать ЦПГ Honda Dio. Кольца надо ставить обязательно, вот если сфокусирую, надписью кверху. В данном случае нету разницы, верхние или нижние. Все, кольцо у нас стоит. Теперь второе. Итак, поставили ми ЦПГ, поставили кольца, еле запихнули, короче. Компрессия должна быть даже хорошая. Надо смазать. Так, надо обязательно смазать, потому что надо смазать. Итак, установили цилиндропоршневую группу. Ну как, только цилиндр и поршень, смазали все. Сейчас накинем голову, прокладку, зажмем и будем пробовать заводить. Так, закручиваем уже ЦПГ. Не забываем, надо закручивать крест-накрест. Ребят, всем доброе утро. Уже третий день ремонта. В общем, вчера завели. Сейчас будем пробовать на холодную. Попробуем без газа. Так, ну завелась полоборота. Все хорошо. Сейчас, значит, накидываем ЦПГ. Ой, ЦПГ, глушитель накидываем. Накидываем кожух обдува. И будем потихоньку ее обкатывать. Так, ребят, установил я кожух, глушитель, прикрутил фильтр, прикрутил хомут. Как бы все уже установлено. Теперь смотри, как заводится. Итак, ребят, вот и подошел наш ремонт к концу. Где уже собрано, все установлено, все работает. Часики, короче. Продемонстрирую.
Все, ребят. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.